Не, ну так нельзя, ну что за пиздец творится, а? Щенок породы такса с жалобами на затяжные приступы кашля, иногда до рвоты белой пены. Ранее владельцы обращались уже в стороннюю клинику, где им сказали, что это просто простуда, и рекомендовали поить теплой водой. И на этом все лечение. Однако состояние пациента стремительно ухудшалось, кашель становился все чаще, упала активность и появился отказ от еды. Учитывая симптомы, наиболее вероятным диагнозом оказался банальный вольерный кашель. Предположения подтвердились по результатам анализов. Была назначена эффективная терапия специально для щенков, и уже на следующий день пациент почувствовал себя значительно лучше. Владельцы были довольны и признались, что не ожидали такого быстрого и успешного результата.